Ну что ж, дорогие телезрители, вот так мы преображаемся прямо на телеканале Евразия. Так что скоро мы будем не просто приходить вот сюда, так, поговорили, чай попили, борщ приготовили, уральскую кухню провели, а и преображаться. Что сейчас представляет Валентина Анатольевна? Какую шляпку? Я сейчас представляю шляпку женщины, которая идет на свидание, поэтому прикрыты глаза. Раньше это было всегда, но когда раньше, 18-19 век, даже конец даже 19 века, носили шляпки с вуалью. Ну, в настоящий момент я пока не вижу такого, поэтому вот сделала такое, чтобы люди знали. Это вы сами сделали? Да. А, это ваше произведение? Это авторская работа ваша. Можно заказать такую черненькую? Посмотрим на ваше поведение. Черненькую такую. Сейчас считается нормальным поведением посреди площади, например, Комсомольской, в городе Орске, встретились, обнимаются, целуются и делают всякие неприличные даже движения. А раньше такого не было. Во всяком случае, 18-19, начало 20 века все было очень красиво. И достойно. Все было достойно. И вот сейчас я постараюсь романсом исполнить номер, который называется «Калитка». Только вечер затеплится синий, лишь только звезды зажгут небеса, и черемух серебряный иней соберет жемчугами роса. Отвори потихоньку калитку и войди в темный сад ты, как тень. Не забудь потемнее накидку, кружева на головку надень. Итак, дорогие телезрители, преобразившись, мы уже с вами не хотим расставаться. Две такие сударыни. И продолжаем разговор на тему «Дело в шляпе». Дело в шляпе. Казалось бы, ничего особенного. А шляпа играет очень огромную роль в туалете женщины. Почему возникла поговорка «дело в шляпе»? У каждого народа свое какое-то объяснение. А у нас, у русских, это было связано с тем, что когда люди чего-то хотели выиграть, какое-то дело, шли к так называемому судье. Но раньше они не назывались судьями. Шли к человеку, который их должен был объяснить им, прав он или виноват. И чтобы выиграть это дело, человек, который приходил просить, он обязательно приносил взятку. Но из рук в руки не было принято передавать. Рядом с этим человеком, который принимал это прошение, лежал котелок, можно сказать так, да, шляпа. И который просит человек выиграть дело, он клал в эту шляпу определенную сумму. Вот так. Все. Поэтому и пошла поговорка. Дело в шляпе. Кто больше даст, тот и выиграет. Но я сейчас без взяток и без всего хочу сказать, что вот раньше люди приходили в театр нарядные, например, вот в таком платье, в красивых шляпках, с веером, кое-кто с пенсне. И вот сейчас я предлагаю вам окунуться в этот мир. Представим себе, что мы пришли с вами в театр. На сцене идет спектакль. Ну, например, Онегин Евгений.
И там моя любимая, замечательная героиня Татьяна, которая, распустивши волосы, сидит и пишет письмо. Я вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы, к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас. Ну и так далее. Мы познакомились сегодня с некоторыми вариантами, как можно украсить шляпу, с каким видом одежды, куда можно одеть. Для примера мне хотелось бы привести шляпки Елизаветы Английской, царство ей небесное, которая к каждому костюму имела свою шляпку. В Лондоне открыт музей, где находится около 2000 шляпок. Королевы? Королевы, да, Елизаветы. И каждой из них написана аннотация. Когда была изготовлена шляпа, кем, для какого случая и где эта шляпа выгуливалась королевой. Вот. Ну, это все летние варианты, но можно делать и даже для демисезонного. Вот, допустим, вот эта демисезонная шляпа, я считаю, что она уже готова, потому что здесь довольно-таки прекрасное украшение, и она теплая. Вот. Но я делаю даже и свои, но вот сейчас вот не получилось, получится в следующий раз. Я покажу, как я делаю демисезонную шляпу своими руками. А сейчас я обращаюсь к вам, уважаемые зрители. Женщины, будьте женщинами, будьте нежными, будьте ласковыми, будьте красивыми, любите себя. Жизнь дается человеку один раз, и прожить ее надо так, чтобы, умирая, вспомнил: ах, какая же я была красивая, ах, как же меня любили. Помните, что назначение женщины не только растить и воспитывать детей, не только стоять у плиты, но и заботиться о том, чтобы быть красивой, счастливой, элегантной. Но мне остается добавить, дорогие телезрители, это вот мои собственные слова, я их как эпиграф сочинила: «О, возраст осени, не дай душе зарыться в минувших дней осенний листопад. Пусть бархатный сезон продлится, и мигу жизни каждый будет рад». Всего доброго, дорогие друзья. До новой встречи у камина. До новых встреч. Всего доброго.